Здравствуйте, друзья! Приветствуем вас на нашем канале. Значит, супруга озадачила сделать декоративный камин. Приобрел лист USB. Один пополам разрезали мне. Вот, привез. Сейчас буду размечать. Потом, наверное, пойду в столярку к ребятам обрежу. Так, в общем, первую часть я разметил. Вот у нас угол 700 на 1000. И средняя часть у нас получается 750 на 900. Внутренняя будет 600 на 450. Все, отправляюсь к плотнику. Так, столяр мне вырезал вот первую часть. Это будет, получается, задняя стенка. Этот уголок на 700, который был 700 на метр, пришлось заменить. Будет вырезаться уголок. Вот эта сторона 750, это тоже 750, а здесь метр с небольшим, точно не помню, сейчас скажу. А здесь метр 8, так как камин будет стоять в углу. Ну и естественно на нишу вот разметил 150 на 150 на 450 два кусочка и два кусочка 600 на 150 тоже. В глубину будет всего 15 сантиметров. Так, все. Пошел обратно к столяру вырезать. Так, в общем, мне плотник все вырезал. Вот. Перевез это все домой. Сейчас буду собирать. Соберу, потом покажу, как это будет. На самом деле, ну как бы размеры там можете сами подбирать, потому что я отталкивался от своего угла, который у меня есть. Вот так вот. Так, короче, камин собрал. Вот такой вот он получился. Вот. Сзади все на уголках, как бы, ну, вот усиление, чтобы этот и в пол. Так. Размеры, в принципе, можете брать любые, как бы просто, ну, отталкивайтесь от своего угла и все. Сейчас поставлю в угол, посмотрите, как будет. Так, вот он все в углу стоит. Ну, потом жена задекорирует, потом засниму уже, как он будет в готовом виде, так сказать.